Всем привет! Суп барбекю, гороховый суп с копченостями и томатным соком. Рецепт возник во времена, когда только начали выходить кулинарные газеты и журналы. Однажды мне на глаза попалась газета «Смак», где Макаревич готовил гороховый суп. Середина 90-х. Смачно так готовил. И где одним из ингредиентов был вустерширский соус. Гляньте, выговорил с первого раза. Его еще называют вустерским по-простому. Интернет тогда был не тот, когда все писали обо всем, а совсем наоборот, когда никто ни о чем не писал, все все продавали. Поэтому долго пришлось искать, кто же это за собака такая. Не очень много удалось найти, особенно какой он на вкус. После недолгих умозаключений и уверенности, что такой соус достать где-то в Мухасранске в середине 90-х нереально, было решено заменить этот соус на томатный сок с добавкой сахара. Ну, в больших, конечно, объемах. Соус, по информации, был концентрирован. Так и прижилось. Хотя и вустер появился в магазинах, и табаска свободно можно купить и не доставать. Томатный сок остался. А сахар вообще в мясных блюдах довольно частый гость теперь. С тех пор этот суп барбекю, в него он трансформировался с годами. Если не король супа у нас, король у нас, конечно, борщ, то точно граф. Если вы не любили до этого гороховый суп, то это точно то, что необходимо приготовить для самого понятия. Это настоящий. Таким должен быть гороховый суп. Красивый и колоритный. А не у то месиво, что в большинстве случаев готовят по традиции советских времен. Вкуснющий настолько, что даже те, кто не любил, готовы из кастрюли черпать до дна. Он точно не приведет к неприятным последствиям в виде метеоризма и точно будет навечно вписан в вашу кулинарную книгу. А простора для вариаций тьма. В смысле много. Базовые ингредиенты выглядят так. Говяжья грудинка или иная говядина. Или вообще любое мясо. Хотя я бы рекомендовал говядину или курицу. В этом куске много костей и хрящей, больше чем мясо. Самое оно для наваристого бульона. Копчености. Какие найдете? Для меня лучше всего это ребрышки. Потому что в ребрышках даже косточка пропитана запахом дыма. Можно заменить на подчеревок грудинку, можно заменить на копченую курицу, чтобы было кошерно а можно вообще все это совместить. Тут важно, чтобы они были с запахом свежего копчения, как копченые дома. Хотя и в магазинах уже такие встречаются. Горох. Любой и зеленый, как у меня, и желтый, и смесь, и колотый, и целый, главное, чтобы сушеный. При варке в ароматном подкопченном бульоне он впитает в себя запах и вкус. Вода для варки. 3 литра. С расчетом, что литр выкипит, варить будем долго. Это все-таки говядина на косточке. Также отдельно необходима будет вода для замачивания гороха. Томатный сок. Вообще люблю томатный сок. Варил и на различных марках магазинских, и на домашнем. Всегда в зависимости от марки сока вкус будет немного отличаться. Подойдет любой, но лучше, чтобы это был отжатый сок, а не разбавленный концентрат типа томатной пасты. Лук. Или две больших головки, или меньше, но больше. Важный компонент в супе наряду с морковью, которой, так как у нас не будет других углеводов типа картофеля, требуется довольно много. Масло для жарки. Не надо много, бульон будет и так калорийный, Необходимо только для того, чтобы при жарке не прилипало, иначе впитается и в лук, и в морковь. Соль и сахар. Все на вкус. Но сахара рекомендую не меньше двух ложек. А там по вкусу в зависимости от кислоты томатного сока. Вустер или вустерширский соус. Его, как и соуса табаска, требуется несколько капель. Вустера капель 5-7, табаска 3-5, а дальше пробовать. Вустер придает кислинку со специями, но ну, не такую, как томаты, а табаска остроту. Они оба концентрированные, одной маленькой баночки хватит надолго. Из тех, кто не пробовал их использовать, половина потом добавляет их везде, где не попади. Табаска, кстати, любой сорт, лишь бы табаска. Черный молотый перец и зелень. Готовить начнем с двух вещей. Варка бульона и замачивание гороха. Наливаем воду в кастрюлю, холодную обязательно воду. Мы бульон варим, а не мясо. То есть целью стоит создать наваристый бульон, а не сохранить все в мясе. Кладем в воду говядину и только после этого включаем огонь. Сначала большой. Задача, чтобы мутные межмышечные соки очистились от остатков крови. Перешли в пену, которую мы сразу после закипания соберем. И после закипания уменьшаем огонь и прикрываем крышкой, чтобы только булькало слегка. Как прикрывать, отрегулируйте сами. Главное тут, чтобы булькало. И слегка. Варить будем 4 часа. Можете 3. Если курица, то и меньше и замачиваем горох. Замочить можно заранее, на ночь, например. А можно, как мы, пока варится бульон. Залили сухой горох водой и в холодильник. Замачиваем обязательно и обязательно в холодной воде. Я не знаю, какая у вас температура на кухне, но если не замочить или замочить и оставить на кухне в теплой среде, он будет кислым. Будет долго вариться и потом будут газы, а оно нам надо. И часа через 3-3,5 будем готовить дальше. Как раз наш бульон сварится и горох намок. Прошло 3,5 часа. Горох еще мокнет, бульон варится, а мы пока подготовим все остальное. Нарежем лук и морковь по отдельности. Все небольшими кубиками, у нас не полевая кухня. По отдельности, так как жарить мы будем их по отдельности. А почему? А потому что воды в луке много, а в моркови мало. Если мы будем жарить их вместе, морковь будет не жариться, а тушиться вместе с луком. Затем нарезаем копченые ребрышки. Или какие там у вас копчености небольшими порционными кусочками. При необходимости рубим. Это сложнее, но ребрышки требуют жертв. И пока все доваривается, давайте обжарим лук и морковь, чтобы потом варить суп не спеша, без галопа. На сковороду выливаем масло, обжариваем морковь, недолго на большом огне, до появления поджаристости. Затем убираем морковь и добавляем лук. Лук также быстро, большой огонь, легкая поджаристость или золочение, или как вам вкусно, но не тушим. При жарке лука лучше добавить муку, пару столовых ложек. Тогда бульон будет более густым, как в венгерском супе гуляш. Вы же знаете, что гуляш это суп и очень редко мясо в густом и объемном соусе, а не то, что подсовывают в заводской столовой. Теперь вынем мясо из бульона уже не будете жрать его целиком, необходимо отделить хрящи и кости от мяса, нарвать его кусочками. Поэтому пусть полежит, остынет, с горячим работать неудобно. Доводим бульон до кипения и вываливаем в него копчености. С них начнем. Они дадут запах и вкус, и вообще главный тон в нашем произведении. Закипит, дадим повариться буквально минут 5. А потом достанем из холодильника горох и сольем в воду и промоем заодно. Горох подготовили, он размок, можно добавлять его в бульон. Добавляем, даем закипеть. Сняли пену, оставили вариться минут 15. Вообще снимать пену необходимо постоянно, если вы эстет, а если нет, то нет. Через 15 минут будем пробовать наш горох на мягкость. Если он уже мягок и не разваливается, будем добавлять морковь и лук. Не надо, чтобы разваривалось. Добавляем лук и морковь. Доводим до кипения, снимаем пену. И даем побулькать минут так 10-15, в зависимости от величины кусочков моркови. Именно побулькать. Суп редко варят, чтобы бурлило. Огонь можно добавлять только для доведения до кипения. А потом оно булькает. А пока оно булькает, отделим в нашей грудинке мясо от костей и хрящиков. И нарвем его небольшими кусочками. Через 15 минут добавим томатный сок. Весим много. Дадим ему закипеть и проварим минут 5. Чтобы он хорошо прогрелся. Не забываем удалять пену. Добавляем мясо. Почему мясо не варилось в супе все время? В мясе должен быть свой вкус, отличный от окружающей среды. Это не экология, это важность вкуса в готовом блюде и в заключении специй. Тут добавляем и пробуем, добавляем и пробуем, если что, опять добавляем. Добавляем соль и сахар. Соль по вкусу, сахар не менее двух ложек. Ворчестер и табаско. Табаско вообще прекрасно подходит к добавлению в жидкие блюда типа супа или при варке соуса. Там, где не нужно размазывать одну каплю вилкой по всей тарелке. Несколько капель в жидкость придадут именно легкую остринку. Для значительной остроты лучше всего использовать другие перцовые соусы, типа шрирачи или многочисленных сычуанских собратьев. Все, наш супик готов. Как и любому овощному супу, ему необходимо настояться после выключения огня. В нашем случае минут 20 хватит. Не такой уж он и овощный. Красота! красный бульон, оранжевый лук, зеленый горох и при этом всем копчености темно-красные и красивые и зелень. А вкус бомба. Специи можете добавлять на свой вкус настолько, насколько у вас связано это с понятием барбекю. Главное при подаче не забыть добавить укроп и петрушку, а также черный молотый перец. Спасибо, что смотрите наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма. Будьте здоровы!